Всем привет, меня зовут Артем Костерев, мне 14 лет, я актер театра и кино. Больше всего мне нравится в кино это то, что я расслабляюсь, показываю себя, какой я есть. Также я профессионально плаваю, обожаю кататься на лошади, также на коньках. Учусь играть на лаунчпаде, это типа такой синтезатор, но в общем это мне очень интересно. Готов подстричься полностью, дреды, абсолютно любое, что только можно сделать в кино. И это будет интересно, я поменяю образ и для вас плюс, и для меня.